Начну я сказ свой с бухты-барахты Александра Сергеевича Пушкина, сказка о царе Салтане, о сыне его славном и могучем богатыре князе Гвидоне Салтановиче и о прекрасной царевне Лебеде. Ветер весело шумит, судно весело бежит мимо острова Буяна к царству славного Салтана, и желанная страна вот уж издали видна. Вот на берег вышли гости, царь Салтан зовет их в гости, и за ними во дворец полетел наш удалец. Видит, весь сия в злате, царь Салтан сидит в палате на престоле и венце с грустной думой на лице, а ткачиха с поварихой, свати бабой-бабарихой около царя сидит и в глаза ему глядят. Царь Салтан гостей сажает за свой стол и вопрошает: «Ой вы, гости, господа, долго ли ездили куда? Ладно и за морем или худо, и какое в свете чудо?» Корабельщики в ответ: «Мы объехали весь свет. За морем житье не худо, в свете ж вот какое чудо, в море остров был крутой. Ни привальный, ни жилой, он лежит пустой равниной, рос над нем дубок един, и теперь стоит на нем новый город со дворцом, со златглавыми церквами, с теремами и садами, и сидит в нем князь Гвидон. О, прислал тебе поклон». Царь Салтан дивится чуду, молвит он: «Коли жив я буду, чудный остров навещу, у Гвидона погощу». А ткачиха с поварихой, свати бабой-бабарихой не хотят его пустить, чудный остров навестить. «Уж, диковинка, ну право!» Подмигнув другим лукаво, повариха говорит: «Город у моря стоит, знайте, вот что не безделка. Ей в лесу под еле белка, белка песенки поет, и орешки все грызет. А орешки непростые, все скорлупки золотые, ядра чистый изумруд. Вот что чудом-то зовут». Чуду царь Салтан дивится, а комар-то злится, и впился комар как раз тетке прямо в правый глаз. Повариха побледнела, обмерла и окривела. Слуги, свати и сестра с криком ловят комара: «Раскраплятая ктымошка, мы тебя!» А он в окошко, да спокойно в свой удел через море полетел. Снова князь у моря ходит, синее море глаз не сводит. Глядь, поверх текучих вод лебедь белая плывет. «Здравствуй, князь ты мой прекрасный, что ж ты тих, как день ненастный? Опечалился чему?» — говорит она ему. Князь Гвидон и отвечает: «Грусть, тоска меня съедает. Чудо чудное за весть, мне б хотелось где-то есть. Есть в лесу под елю белка. Диво, право, не безделка. Белка песенкой поет, да орешки все грызет. А орешки непростые, все скорлупки золотые, ядра чистый изумруд. Но, быть может, люди врут». Потом продолжение.